Это вам во шарп, попросил, попросил, да, тихонечко. Шарп, да. Я же попросил его ну, тихонечко, всего, тихонечко выйти, встали, вышли, Все, тихонечко стали, вышло все, дружище. Да. Каждый занимается своим делом, да? Угу. Ты же говорил, что тебе все пофиг, у тебя папа все решает. Вот у тебя папа нарешался даже уже 8 этажей. Будет вам тяжелее просто разбирать все это, пацаны. 4 было легче разбирать, чем 8. Это, разберемся. Да. Да. это же, Конечно разберемся. Да. Да я на Львовском шоссе. Прямо сейчас дайте документы, вот, покажите криминально людям документы. Вот, стройку Но на незаконно. Ну, или полиция приехала. И а, думал, что приехала, мы там вороги пришли вороги сюда, вороги по и размножались? Да нет, криминальное не, а я не, не, взрываю, я не, не открыто. Есть же с по всей справе. Ну, так Да кто? Папа твой не, не, не разберется, уже вопрос не закроет. Криминальное проважение не открыто. Не, ну, то есть, я, я ну пусть той назитую папа, про которую это. Нет, если говоришь. там везутся документы, то привезите их, нет проблем. Покажите и тема закрыта. А нету документов. Знаю, у меня есть документы только вот на мой вагончик, который арендует генподрядчик. Все. Нет, таких проблем нет. К вагончику нет, претензий нет, да. нет. Так я же тоже... Мы дома, же говорим, к вагончику. Нет. У но. нас претензии, например, к этому строительству. Мы а готовы вот, увидеть. А вот это есть генподрядная организация. Пусть они Миш... вызутные. Пусть... Да. Смотрите. Приехал человек, который имеет квартиру. Вы приехали, кто имеет вагончик. Давайте человека, чья урна, чья панель и чей кирпич. Но мы хотим увидеть того, чьи документы. Называю. Ну правильно? Кто собственник делянки? Кто собственник ангара? Под что выделялось целевое назначение земли здесь? Какие под целевые назначения? Договора. Договора. До аренда, Никаких там, нет проблем. Покажите. Вы, вы, вы Это все знаете, милиции. Думаете. Если все играет, три минуты и все смотрят. Мы уже сообщили генподрядчику, вот, чтобы что приехала полиция и представники громадской Ген подрядчик в Мельницком или находится пока в космосе? Ну, пока мы так само, вы, цієї земельной ділянки, где вы поставили без нашего ведома вогончика. Понимаете, Без мене, ми ж мене не питали, куди свій вогончик тисити. Ну, а чого я добу вас питати? А чого ви на мою землю? Це власність. земля наша це всіх. О, а чого ви без мене... Ну, а я ж вам не давав дозволу, що ви туди приїжджали. Це моя земля. А моя, ваша теж. Ходити маєте право, а як ви вогончик без мене встановили? Ну це, їх, мабуть, міській кому. Угу. Є у вас рішення про цей вогончик в міській Ну дайте бути. Вони доволи рівни земпоблячим. Но Но вы знаете, Подрядчик договор... не может легче, распоряжаться легче. с нашей землей. это технический момент. Да, это да. Технический. Вы, чтобы договор с с генподрядчиком заключить, у вас должны быть определенный ряд документов. Вы знаете. Это у да? него вот должно быть документ. Разумев... Я просто не договор аренды. Нет, договор аренды на что? Ну, да. То То я я генподрядчик, ну, мир, да. мою землю, Скажите, и вашу разу. На что договор аренды? Что он арендует вы? А я не про Остальные Нет. документы это он должен привезти. Я имею в виду, что вы приступили к какой-то работе, или генподрядчик, который лично. выполняет работы. вы знаете, да? Ага. Должен выполнять их согласно договору и наличию ряда определенных документов. Да, но для того, чтобы мне поставить вагончик, мне эти документы не надо. Я про вагончик не а, говорю. А я вам не говорю И про постройку. его квартиру. Все, да. да. Мы да. ждем, просто все. вы сказали, что вы знаете генподрядчика, который... Ген подрядчик уже сообщили, чтобы да. он приехал. Все, и... все, все. А кто генподрядчик, если не следует? Хмельницьк... Э... Ні, так ти Хмельницьк. Хмельницьк будь замовник, по-моєму. Він ну, знає там. Не... Хмельницьк будь замовник? Угу. Хмельницьк будь замовник. Хмельницьк будь, як воно Після вашого першого візиту є організація з мене. А, все, ні, я зрозумів. Просто, якщо ви в курсі, то скажіть. Ні, ми позвонили генподрядчику, пусть візьо документи. Все, самое главное да. то есть приедет э, не тот человек который имеет да, право да, заваривать да, и да, представлять да, интересы да, да. вот это вот у него есть документ скажите да чтобы у него был документ чтобы это не был человек который просто передает документы чтобы он мог поспелковаться и четко объяснить мы сказали это, что, это. что приехал человек и привез документы на строй все я понял то что вы хотели так, все да похоже. Аля, куда приехали? Федеральная организация изменила. Я думаю, что это освобождает от ответственности. То есть, что изменит, я не генподрядчика? Передал по приема передачи, ну сам да. себе другую фирму открыл. Я, я вам Думаю, скажу, думаю что, что, все плохо. Если не вы, хлопцы, не вы, да? И, и, дальше никто, то и не будет ни хера. Вы утонете точно так же, вы как вот эта стройка в этой фирме. Вы поняли, да? В один лучик света в этой херне. Один лучик. Если этот лучик останется один, вы не будет светло, И вас просто, просто так раз и все. Еще никто-то. Вы меня поняли? Не. Большое. Гру. Это там нижняя береговая цепарши, але там уже включилась миска Після І... нас вже вони вже теж не попали. Коли ми вже відкрили продовжені. кримінальне впровадження, коли там вже почали ми там їх тягати, то вже підключили вже міська рада до цього. Що, пані, шукає цього пустового чи ні? Позвонив только еще до диспетчера, сейчас еще про то на группу не Они должны, да, высадиться? Ну, а мы, мы И как раз приедет этот, покажет все документы, и все ну. поедут по домам. И никаких нет проблем. Если же нет документов неопределенных, значит генеральный подрядчик не имеет права здесь ни строить, ничего. Нет оснований, понимаете, да? То есть нет исходящих документов и нет оснований для строительства. Значит, это просто так люди себе предлагают. А через кем едут документы Ну позвонили до людей на какой документ привозят документы. И через Может он точно сейчас? Ми ж не можемо чекати, як і сказав. Скажуть 15-20 минут. Якби визивали інспектор Шевцовані напотні, то вони не показували документи, так і немає. Ставте, будь ласка. поліції, що має бути? Славино Дмитро Іванович. Інспектор патрульної поліції, рота номер 4 управління патрульної поліції, рядової поліції Славоно Дмитро ласка. Рядовий поліції, середонів Чуврій Володимирович. Рота номер 4 батальйону управління патрульної поліції міста Хмельницького. Нормальний розговор, ну